Всем привет! И это последнее видео с моей практики, которая закончилась 2 месяца назад. Я знаю, монтировала это видео очень долго, но лучше поздно, чем никогда. Поэтому приятного просмотра! I swear she's destined for the screen. I feel sorry. The way we talk, the things you say, the way 10 feet away, she's like a like I stay on it. If the blame is yours, then you gon' be the one to pay for it. Woke up through some hands, I ain't even had to slay for it. Don't bet against the underdog, I was made for it. It's a quick decision, need no pivot, cause it's straightforward. At least the newer vintage got me dripping like a rainforest. Got it for the low, but you gon' spend more than a K for it. Get too close, you better step back like you James Harden. You ain't keeping nothing, you might fade away. They ain't fit this feeling in a minute, why me stay today? And you know I get it poppin' like some mix. Всем привет! Сегодня уже вторник. Я не уверена, сняла ли я много вчера, но зато сейчас могу снять такое голосовое видео. Я иду на следующую встречу сегодня. Будет интересно. It's so annoying that you're smart, that your casual conversation, even a short duration, can cover everything from science-based to art. It's so obnoxious that you're kind, that you... Всем привет! Сегодня уже четверг. Я вчера ничего не снимала, потому что был эмоционально очень такой напряжный день. Да, у меня сегодня 2 встречи, аж прям в подряд, так что я пока расслабляюсь, пишу свои вопросы, а потом иду уже. Say we're dying out of boredom. We turned into trees waiting for Ailey. Soon we're gonna start blooming our own flowers and then eventually die. Isn't this gonna get copyrighted? No, No. we Love Eminem. She loves it. I'm neutral. And that if you and David stood there, both side by side, I bet that, oh my God. Всем привет! Сегодня пятница уже обеденное время, а я только сейчас, конечно, все снимаю. У меня какое-то странное в последнее время чувство на этот счет. Не знаю даже, что я сейчас говорю, ну ладно. Да, сегодня пятница, последний день работы на эту неделю. Я дописываю 2 своих текста, которым я вчера ходила и собирала информацию, разговаривала с людьми. Да, и после этого я уже на сегодня, думаю, буду все. Доброе утро! Сегодня 5 июля. Маша с кофейком снова на ногах и вперед. Я даже не уверена, слышно ли меня, потому что ветер у нас сегодня просто суперский. Да, я сейчас иду в артотеку и, может быть, что-то про это напишу. But even though I gave back your things from time to time, you walk through my daydream. Tell me, what am I supposed to do? Меня официально бросили. Your friends
all say that you're doing fine. I know I told you leave me behind, but tell me, what am I supposed to do with all these memories of you? From far away she looks so good. Grew up in the same neighborhood, and thoughts out of rub salt in the wound. Spend a few hours on the reservoir. Never broke a bone, so I'm gonna try hard to prove you wrong, that I'm not who I used to be. Я иду обратно. Я только что имела честь поговорить с Стивом Возником, который вместе с Стивом Джобсом создал в 70-х Apple. Чё? 10 feet away, she's like a primrose. You're never taking me alive, so come close. And I know why you said it, 'cause I'm Ну что ж, все. Всем привет! Прошло уже несколько дней с окончания моей практики. Сегодня 18 июля, и, может быть, некоторым покажется эта комната знакомой. Я дома и собираюсь сейчас поехать к родственникам. Но я не успела надлежащим образом закончить это видео, этот влог, поэтому я хочу это сейчас сделать, пока есть время. И поделиться впечатлениями с прошедших 6 недель работы в локальной редакции. Если честно, я не совсем понимаю, где бы мне стоило начать, поэтому просто заранее простите меня за немножко эмоциональное или немного несобранный рассказ. Я попыталась здесь его мне параллельно на планшете записать, поэтому я периодически буду подглядывать. Где же бы мне начать? Когда я получила практику в Кёльниsch-Руншау, я не знала, что меня ждет. Я, конечно, очень радовалась, но мне с самого начала сказали, что я буду ходить на встречи, на мероприятия с редактором, буду смотреть, как они это делают, и писать, может быть, маленькие заметки, да, для начала. И это то, на что я настраивалась. И начать с малого, и, отталкиваясь от этого, учиться писать тексты, журналистские тексты. Но, знаете, уже через пару дней это преобразовалось в что-то большее, чем я ожидала. Вообще кардинально большее. Сначала я первые пару дней, как мне и предлагали, сопровождала редакторов на мероприятие, вливалась в весь этот вообще процесс журналистский. Но на 3-4 день практики меня, как я уже, по-моему, нескольким людям сказала, просто бросили в холодную воду. Я надеюсь, я правильно выразилась. У меня русский немного заржавел. Меня уже саму отправили на мероприятие. И чтобы после этого я, конечно же, написала про это мероприятие. Я не думаю, что мне стоит пересказывать все волнение, которое я испытывала, когда я шла на это мероприятие, как мне это лучше всего сделать, что меня спрашивать, на что особенно обратить внимание. У меня не было еще большого опыта, но в то же время я знала, что в какой-то момент мне придется выйти из зоны комфорта и сделать это, самостоятельно писать текст, самостоятельно идти на мероприятие, самостоятельно пробовать делать все это. Поэтому я и согласилась. Я написала статью по этому мероприятию. Конечно же, было много недочетов, на которые мне сказали,
на которые обратили внимание. Я не знаю, показывается или видно это иногда через камеру, наверное, нет, но я человек немного или уже слишком перфекционистский. Я очень сильно, бывает, угнетаю себя, если я делаю что-то не так. Я стараюсь это не показывать. Конечно же, меня некоторые вещи задевали. Я старалась это не показывать, потому что я все думала, что если я не могу ничему научиться или мне нечему научиться, то для чего я прохожу эту практику? А это совершенно было не так. Мне кучу всего нужно было научиться или было чему научиться. И есть еще чему научиться. Все равно первые пару недель было сложно. Иногда я не знала, даже скорее боялась подойти к старшим редакторам. Ну, знаете, это обычная боязнь, что может надоесть, на тебя сверху посмотрят, потому что ты этого не знаешь, задаешь тупые вопросы. Но это тоже часть процесса. Скажем так, да, самые даже тупые вопросы, они периодически надоедают, но я очень благодарна, что мне все равно на них отвечали. И поэтому, наверное, я очень быстро нашла с некоторыми людьми в редакции общий язык. И за то, что я всегда, наверное, буду благодарна, и то, что я все эти 6 недель точно ценила, это отзывчивость всех редакторов при работе с ними и их помощь при проверке текста. Это, я не считаю это самим собой разумеющимся или данным. Не у каждого есть такая возможность, во-первых, как у меня было. Во-вторых, не каждый всегда готов тебе помогать. У меня сейчас нет с собой, конечно же, своего блокнота, который я на протяжении всех этих 6 недель носила с собой, но в конце практики я записала себе, наверное, более 20 пунктов, таких инсайдов, если их можно назвать такими, которые мне все советы, которые мне давали редакторы, на что нужно обратить внимание, зачем следить, как обращаться при интервью, как разговаривать с людьми, как писать имейлы правильно, чтобы на них ответили с редакторской точки зрения. Каждый текст, который я писала, был тщательно разобран со мной. И несмотря на некоторую загруженность, никто из них не жаловался на, как я уже сказала, мои отчасти тупые вопросы. При этом я должна сказать, что я тот человек, который умеет задавать очень тупые вопросы, к сожалению. И это бывает чересчур, и я работаю над этим. И в конце концов, из работы в редакции в течение этих 6 недель я вынесла очень много интересного, очень много полезного. И я повторюсь, я, наверное, вечно буду благодарна за возможность ходить на самые разные мероприятия, брать интервью у интересных людей, разных отраслей, разной компетенции. И каждый раз понимать и в конце концов тоже для себя резюмировать, что мне эта работа нравится, и есть направление журналистики, которое мне тоже более чем другие интересны. Да, но в конце концов, что я хочу этим всем сказать? Это просто огромная, невыразимая благодарность за помощь и за ту работу, которые делают журналисты в этой и других редакциях, что они мне помогли понять, что есть какая-то часть этой работы, которая меня восхищает. Она сложна, но она меня и восхищает. Конечно, я не буду останавливаться на этом. Было бы, с моей точки зрения, наверное, немного странно сейчас остановиться.
достигнутом. Я все-таки немного амбициозный человек, но сейчас вообще не обо мне речь. Вообще. Это просто чистое, огромнейшее спасибо. Danke, Kölnische Rundschau, für 6 Wochen voller Erlebnisse und journalistischer Arbeit in einer Weise, über die ich früher noch träumen konnte. И знаете, я, наверное, закончу на высказывании подруги. Маша, у тебя лучшая работа на свете. Есть в этом что-то.